Встал. О. Только сейчас помордим. А, ты за это поймал сюда? За мормышку. Ага. Где дубинка-то? А вот она у меня. Ладно, сейчас. Вот это! О! Вот. На, Вадим, стукни. Чтобы не ломать, блин. Вот это хороший О, вот это морда. драколь. О, Вот это налимище. фига себе. Ну-ка, убери багор. О, Вот этого взвесить точно надо надо будет. еще больше, блин. Вот этого я, наверное, домой заберу. Вот это коряга, блин. Ой. Фига. Конечно, у него тут 200-е. Ну-ка, где у меня это? Давай его, пока он свежий, блядь, Давай, взвесим. веси мне, вот мне. А, у тебя есть, да? Ага. А, мы же тогда твоими же начали взвешивать. Мои что-то барахлят. Вот это серьезный. Подожди, знаешь, что у меня есть? Как он забыл называется? Это что такое? Им вешать? Да? А, вон. Вот сюда вешаешь. Поднимешь, нет? Зафиксируй его. Сейчас. 9, 2, 300. 9, 230, да. Все, зафиксировался? Да, зафиксировался, ага. Ну-ка. Вот. Видно, нет? 9 килограмм. Видно, ага. 9 килограмм 230 грамм. Это у меня рекорд по налиму. 150 в трубу залез, вот трубу, говорю, лунку. О, 150-ю залез все-таки. А, 230, вот этот, ну-ка, взвесь-ка. А, Ну, 9 килограмм, 9 килограмм. короче. Ну, этот грамм 100, наверное. 150, ой, подожди, 100 грамм. 100 грамм. Ну, 900. Ну, это мой рекорд. Что, боишься, тепло будет, да? Все, вот полметра, да почти метр. Меняю лески. Облет обтирается. Вот, Тихо, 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 тихо. сильно интересует, это все тяни, чтобы он в луку сам залез потихоньку. А вот он, все, подожди, стой. Повиси. О, смотри, забагрил его снизу. Тихо, пиздец. Вот так, почему? Тихо. Я говорю, не вытаскивай вот так его. Все. Че, повеселее, чем тузья? Нормально мы. Ну мы еще тут раз 22 поймали, сейчас еще нету, наверное, да? Тут речи были дергали. Ну там жерлица замучился. Нахрен нужна жерлица, да? Ты где там? Склизкий. Что-то пропали, ага. Передышка, они дышат, ну. Сейчас попьем дальше. И все. Не понять не могут, почему, говорит, все так пуля вверх уходит. О, опять у него Сработало, ага. бубенцы. Вот он бегает, да. О, удар был. Ух ты, блин. Сорвал, наверное. Есть. Тихо, тихо. Ёлки-палки, Операция идет. безобразие прям.
фотку скинул, где 9 килограмм-то. Какую такую ломку тут вылезли, 150 сейчас скажешь. Это офигеть, какую ломку такого вытащили. 150 или как с помощью багра, блин. Сань, дай мне удочку, а? Удочку дать? Ну это да, который ты Ага. сделал. На меня смотреть, я могу поводок дать, смотри. У меня есть поводок. На стуколку? У меня все есть. Я сейчас попробую. Карабин есть вот такой вот большой? Я найду, у меня должен быть. У меня есть. Давай Ну, дам. есть. А, там при... Вот так вот, чтобы близко тут выходила. Подожди. Ты жиголовку хочешь пристегнуть? Можешь конус тебе дать? Не надо. Вам что, не нужны ерши? Ну, пока, Пока у есть. нас пока есть. Пока есть. Пока есть? Пока есть? Ага. Мгм. Сейчас у этого надо вытащить. О, пельмени горячие. Вот сюда ставь. О, сейчас чай попьем. Сейчас термос принесу. Так, сейчас надо. Так, хорошо, решил. Ну, вот теперь-то я хочу уже снять Да. куртку. Все в крови. Что-то перестало. Так, время на сколько? Время без 5:12. 12 часов. Кстати, завтра, через 5 минут, Святая Пасха. Всех поздравляем с светлым праздником Пасха. Желаем всем самого наилучшего. Хороших рыбалок. Главное, крепкого здоровья. О, удар был. Ну давай, давай. Бьет, бьет. Стоит, стоит, стоит. Ах ты! Аж заскрипела удочка. Вот, теплотка такая. Тепло, блин. Сейчас сошел у меня. Сошел? Мгм. О, Жарко стало, да? да, палатка, это вот за дверкой задела, аж. Тепло. О, Всех налимов не показываем. Никакой флешки не хватит. О, о, о. Есть! А, сошел. сейчас это да. На целого. Мгм. Нет, не сорвал. Что это? Слышишь, что будет? Местные собаки у Да, нас собаки вон ходят. налимов хотят утащить. Ага. Что-то лопат там. Хитрая жопа какая. Лица, волос. Все. Не хочет больше, что ли? Ну сейчас пореже. Вот он, смотри, вот только темнеет, начинает долбить от души. Успевать надо. Найти его это место. Ну. Уже там лазит. Вот только камеру выключил, у Сани клюнуло. Дай-ка поварешку, вот деревяшку. Вот он, вот он, вот. Мочи его. Смотри, хвост вытащил. Ой. Ладно. Ну этот нормально еще. Так. Вон лежит, тут глазами моргает. Глаза сверкают. Видите?
Так, у нас что тут? У мужика опять там сработало. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ну а тут Азат стоит на улице, рыбачит. Пойдем посмотрим. Ну чё, один, да? Пока. Ну я только начал. Угу. Один, Азат вот тут стоит. Так, там 19, 20. Там. Да? А, 4, 24 уже рекорд. Чё, Миш, как дела? Полосатые бандиты загибали. Я с камерой. А, ерши берут, да? Угу. Да вы больше пока хватит. Это, кидай уже на улицу. Там собаки жрают. А это что, жирные? Да. Ага. Мы из-за этого сюда. Потому что собаки подходят, хавают. А пыжиков сколько поймали? Я что-то не посчитал, сколько там скидал. Что-то 7 или 8 штук. Да? Ну, утром, наверное, начнут они. А что, печку-то не зажигайте? Жарко? Ага. Что-то света у вас мало. Нормально. Ну-ка, я чуть-чуть включу. Ершей нам наловили они вот в баночку. Хорошо. Ну, хватит нам уже, наверное. Сейчас время уже 1 час. В 4 уже светать будет. Этого хватит уже. Сейчас я еще принесу пакет. Так может не пакет уже, банку эту забрать. А вдруг что будет? А остальное все в пакет ложь. Хватит Пакет? нам? Конечно. О, клюет. Клюет? О, ну, давай. О, у Азата вон там на дальний клюет. Тишина. Какая тишина. О, клюет вот на этот лежнок. Клев-то хороший. У нас ночью тогда ни хрена не клювало толком. Правая, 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 вот моя. Тащи. Пыжьян. Вот он, самый жирный пыжьян. Короче, ерши, да? Ну а утром пыжик должен брать. Колючки. О, этот клюет. Вторая рядом. Угу. Сейчас я приду, этот таз у вас заберу. Ага. Хватит нам этого, наверное. Ладно. Фу. Ну все, ершами затарился я. Все равно на улицу холодно. Собака кинул, да? Он где-то слева лежит, глазами моргает. Где он? Или убежал уже. Вон колотушка. Вот сразу зашел, да, блин? Ага, хорошенький. Такой средненький. Вот это нормально. О. Вообще на брюхе лежат, да, они, блин? Ну. По земле, значит. Угол выпрямился. Держать строй. О. На, еще контрольный. Долго не было, да? Угу. Попутно зашел. Такой трешка. Считаю. Все, говорит, 4 кизеля, дорога еще идеально. Ладно, хорошо. То обычно ручьи же вытекали, там сразу люди говорят ручьи. О, сожрали, А, пока я лазил. ее все хорошо кушали, варим и мороженым, всякие разные. Ой, у нас теперь свежий есть. Целая банка. Еще, говорит, привези. Я, говорит, попадется, привезу. Ну, повезешь. О, сейчас у меня будет клев. Фу, ничего не было. Видишь? Да, это запалка какая-то потела. А, падает? Да, видишь, наклонилась уже. Сейчас я найду.
Короче, прошелся по всем лункам. Вот там мельче. Ну да, почему? На стоячую там вот оставили одну джиголовку с ершом. Вытащил одного налима. По всем лунку прошелся. Ни хрена, куда-то ушел. Может, перед рассветом еще будет, пока нету. Ходишь, можешь, молодежь там. О, клюнула. О, блин. А ты мою поймал? Подожди. А как мы так поймали? Да? Это значит налим. У тебя там налим сидит походу. Слышь? Вот почему он летал? Че он там как запутал-то? А, у тебя... А, ты... Я только А, засунул. а что, он тащил что туда? Только вытащи-ка свою. Может, у тебя там сидит. Не. Нет? Так налим принес Вот сюда на его. что. Он сюда утащил ко А. мне. Я только закинул же. Сейчас он вообще шаг утащил у меня, наверное, блин. Не, у тебя есть, А, наверное. он есть. Нас хапанул, но... Я же тоже ходил только вон. Я думаю, перед рассветом еще с часика он должен выйти на ход. Но пока сейчас пропал. Короче, настоячку я там вытащил одного налима. По всем лункам прошелся, ни хрена не хочет. Ну что, уже сидим, наверное, сколько? Часа полтора, наверное. Тишина. Ни хрена, тишина. Все, что-то отошел. Вадим спать лег. Время 2 часа 20 минут. Может, утром будет выход, не знаю. Ну, сидим, дергаем. А вот настоящую поймал и все. А на стук не хочет. В 3 утра. Встал. 2 поклевки, камеру выключили. О, все, пошел. Ах ты какой Смотри, они сразу, да, резко как. Угу. Два брата Дай клепали. мне палку. Скорее всего, Сейчас. ставишь. Надо быстренько отпускать, пока клюет. О. Соревнуешь. Ёрш, вон там. А, бля, не поставил. Ладно, все, вон ёршки есть. Что, ты пошел? Конечно. Палку бери, смотри мне А, леску сейчас. Посмотри вон эти ловушки. Ау. Ловушки посмотри. Может, подошли? Смотри, как резко, да? Ты. Часа 2 ничего не было. Полчетвертого время, кажется. Сколько? Полчетвертого. И выход резкий, да? Ну-ка, быстренько. Ну, сейчас уже 4 утра скоро будет. Уже светать начинает. Ну вот, перед рассветом выход идет. Вот опять клев был. Давай, давай. Съел, сволочь, походу. Но. Быстренько, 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 Ирша. Ирша, быстренько. Съел у меня Ирша. А вот я говорил, что перед рассветом может быть еще выход будет. Он и есть. Быстренько сейчас. Сейчас. Да, он ждет, блин. Ну, я говорю, расцветать. Сейчас полчетвертого уже начинает ждать уже. О, как мне рука болит. Куда? Угу. Двумя руками вдернул. Хорошо взял, блин. Видишь, выход пошел. Ага. Надо ловить. Рыбу Ловить, взять. ловить. Рыба-то осталась, у тебя осталось. Не есть, блин. Хорошо взял, блин.
Во. Облет. Тяни. Не, по-моему, рыбы нет. А, ушел, блин, Ушел. сволочь. Не, видишь, утром тоже выходит. О, под рассвет-то клюнуло. Хорошенький. Не пролазит. О, пошел. Пошел. Хорошенький. Вот это бонус. Вот это бонус утренний. О, вот это хороший. О, под утро какой он хороший взял. Всего отбить его надо. Хорошо взял. Саня! Смотри, какой бонус вытащил. А чё, был? А? Был налим? Не, легкие, бля. О, короче, это как его, он даже присыл не вытаскивает, пока не присыл, он ко льду. Сейчас мы его взвесим, утренний. Нет, 2, 6,5. Да? Ага. А я думал 5. 6, вот это, 6,565. 6,565. 6,500. Почти 7 килограмм. Вот. Вот это бонус Вот это такой подарочек нам. утренний. Да, он тяжеленький что-то. Сколько сейчас? 10 минут 5. Ну, видишь, как светло уже. Весь свет выключили. Не знаю, еще будет поклевка, нет, интересно. Или налим все уже отошел. Ну вот у него буквально сколько, минут 40 вышел. Ой, ход был. И все. Ну сейчас посмотрим, может еще клюнет. Я думаю, до 6 мы еще вот так порыбачим. Если не будет, пойдем все на ерша и пожьина ловить. Да, ночь сегодня веселая. О, было. Ага. Азат, уже светло. Надо идти пыжика ловить. Не просьба, а приказ. Сейчас придем, мы еще хотим, может, пару стуков будет. Вот я тоже надеюсь, хуй. Тебе не надо надеяться, тебе надо уже пожина ловить. Да, последний бонус нормальный, на 6500, да? Ну все, рассвело. Короче, перестало. Время 35 5-го. 35-5, все, налим отошел. На Сейчас- час, на час работал он такой, все. Сколько мы взяли? Три взяли, да? Да, 3 успели. На час такой, все. Все, сейчас мы, наверное, Как пойдем. сказать, колотушки хорошие, работали удачно. Да, хорошо поработали. Все, ёршики молодцы. Пыжья не ловится?
О, а у меня, смотри, смотри, клюет. А, привет тебе. Ну это ёрш, наверное. Конечно, ешь. А ветер таки дует, да? Ну, может, чуть-чуть поменьше. Да, с утра думали, пыжьян будет. Нету. Ёрш-то ловится. Ну, еще посидим, порыбачим. А люди, смотрю, с ночи-то все уже собираются, да? Пойду до Азата схожу. Ты смотри за моей удочкой. Так, вот люди собираются уже. Тоже ночью посидели. Здесь еще одни, но они пока стоят. Сейчас до Азата дойдем. Ну и чё? Чё расскажете? Ничего нет. А? Ничего нет. Нету? Не ловится? Даже ерша? Если Настя клюет, так и все. Вообще не клюешь? что ли? Ну не клюет, говорю. Кошмар какой-то. Ну у нас-то хоть ерш поклевывает. Понятно. Будем заканчивать мы свою рыбалочку. Воскресенье. Надо ехать домой. Пасха. Всех со светлым праздником. Поедем домой. Поотмечаем чуть-чуть Пасочку. Что хочу сказать по рыбалке. Ночь, конечно, все видели. Хорошая была. Вот они все здесь. Налимы. Ершей. Опять, наверное, килограмм 5, наверное, точно, да, поймали? Да. Пыжьянов сколько поймали? Не знаю, штук 12, наверное. Штук 12. Вот пыжьяна много, но не ловится почему-то. Ветер так и не прекращается. Но налима у нас сегодня, кстати, рекорд вот этого я уже разделал. Вот этот на 9 килограмм был, 150 грамм, что ли. Ну, 900, короче. Пыжьянов штук 12, ершей опять килограмм 5, наверное. Сейчас соберем палатки и поедем домой. Вот такая у нас сегодня рыбалочка. Всем всего хорошего. Не забываем подписываться на Яндекс.Зен. Ссылка будет под видео в описании. Всего хорошего.